Я бы осталась здесь жить. Прям массаж для винограда. Все как в настоящей библиотеке. Друзья, всем привет с солнечной Мальты! И сегодня мы с вами поговорим о мальтийских винах. О них мало что известно, потому что это крошечный остров, виноделий не так много. И сегодня мы с вами приехали на абсолютно новую винодельню на Мальте, она называется Табетта. Расположена она в южной части острова. Все сегодня такое солнечное и цветет прекрасное. Ну что, пойдемте? На винодельне 4 гектара, и здесь выращивают классические французские сорта виноградов. Это Мерло, Каберне Савиньон, Сира и Шардоне. Производят не так много вин, всего 3 вида вина, но они достаточно изящные и они особенные. Друзья, мы находимся в святая святых, винодельне, где производят вино. Пойдемте посмотрим, как здесь. Это квевли, это глиняные кувшины, ну это современная их вариация. Они были привезены из Сономы, из Калифорнии, из Соединенных Штатов. Но вообще в таких кверлях, но они немножко по-другому выглядят, закопанные в землю, делают грузинские вина. Но здесь используют этот же метод. Поэтому вот так вот это выглядит. Здесь происходит мацерация и выдержка вина. И в этой комнате делают только красные вина, и они используются для ферментации. Здесь они отстаиваются 6 месяцев после мацерации. Мацерация длится 21 день, 3 недели. И 6 месяцев потом выдерживается здесь. И после этого вино помещается в барики и выдерживается уже в бариках. Друзья, в такие вот огромные бочки помещается сусло готовое. И здесь оно выдерживается 6 месяцев. Видно, с трубы все поступает туда. И в конечном, когда ферментация заканчивается, то это все сливается отсюда. Бочка чистится потом, туда внутрь прям, можно сказать, заходит человек, который вычищает эту бочку. Да. Выглядит это впечатляюще, я могу сказать, очень огромная. На винодельне также делают вина классическим образом, то есть выдерживают в бочке. Мы сейчас пойдем и посмотрим, как это выглядит. Друзья, мы с вами в погребе, где выдерживаются, здесь выдерживаются конкретно в этом месте белые вина. В бочках они хранятся 6 месяцев, используется метод баттонаж для того, чтобы вино было более сливочное, более изящное. Бочки французские, из французского дуба. Для шардоне они меняются ежегодно, используется 1 бочка в год. Для красных вин бочка используется в течение 5 лет. Вот. Друзья, мы находимся в библиотеке. Это такое место, бутылочная библиотека. Вы когда-нибудь были в библиотеке бутылок вина? Вот. И тут, смотрите, прекрасные вина, которые собраны за последние образцы, за последние 10 лет с Табетты. Это делается для того, чтобы узнать, как вино стареет, какое оно становится лучше, хуже. То есть это комната такая, библиотека экспериментов. Каждая бутылка подписана, на ней наклеен, какого года вино и какое это вино, какой сорт винограда. Да. Я осталась здесь жить. Можно?
Бутылочки, видите, перевернуты все вниз. Тут определенная температура поддерживается, чтобы корка не высыхала, и вино, естественно, не портилось. Эта машина специально, здесь делают только белый виноград, только шардоне. И это специальный пресс, который не просто давит ягоды, он делает им нежный массажик. Ягодки потихонечку отделяют свой сок, то есть очень-очень медленно это происходит, очень нежно. Поэтому это такой очень деликатный процесс и очень деликатная машина. Прям массаж для винограда. Мы с вами сейчас пройдем и посмотрим, как это выглядит внутри, какой прекрасный нас ждет вайн-тестинг и какие прекрасные вина здесь производят. Прежде чем мы с вами приступим к дегустации этих замечательных 3 вин, я хотела бы сказать, что они были названы в честь 3 великих магистров, которые в свое время правили орденом Святого Иоанна на Мальте. Поэтому это название этих вин – это дань уважения этим людям. А вино белое, у них представлено только одно, оно называется Жан Парисот, оно названо в честь великого магистра Валета, в честь которого названа столица современной Мальты. Это 100% шардоне, лозы были посажены в 2005 году, очень красивый цвет, мы можем видеть, прям золотой. Вино выдерживается 6 месяцев в бочках. Это просто потрясающее на запах вино. Запах цитруса, цитрусовой корки, абрикоса спелого, очень насыщенные яблочные, причем яблоко не зеленое, а такое желтое яблоко, очень потрясающе вообще, просто нереально, очень похоже по стилистике, по запаху на американские вина. Посмотрим, что на вкус. Вино обладает прекрасным балансом, высокая кислотность, но за счет высокого все-таки сахара в винограде было достаточно много. Этот баланс, он идеальный. Сахара, кислотности, идеально. На вкус вино, вкус лимона, абрикоса. Очень такой криспи, такой очень изящный, фруктовый, прям им очень хорошо утолять жажду. Да, прекрасно подойдет к рыбе, к морепродуктам, с фуагра будет идеально. Ну, вообще, даже вот просто насладиться, налить это вино и насладиться в жаркий летний день будет прекрасно, конечно. Очень достойное вино, просто цвет. Оно 14,5 градусов, достаточно высокое содержание алкоголя для шардоне, но это из-за того, что, конечно, мальтийское солнце дает возможность вызреть шардоне просто очень хорошо, поэтому, соответственно, алкоголь очень высокий. Это очень достойное вино, поэтому я его очень рекомендую. Я думаю, что если дать ему возможность еще лет 5 стоять, подержать его и выдержать где-нибудь у себя в погребе, то оно, конечно, удивит, я уверена. Оно станет более насыщенным, более ароматным, более фруктовым. За вас. Второе вино у нас это Антонио Мануэль называется. Это вино 60% Каберне Савиньон, 40% Мерло. Это такая очень типичная французская смесь.
Очень красивый на цвет. Названо в честь тоже одного из великих магистров Мануэля, который построил в свое время в Валетте известный театр Мануэль и отреставрировал старую столицу Мальты Мдину. Форт Мануэль построен на Мальте тоже в его период и назван в честь его. Поэтому это вино носит название великого человека. Очень красивое на цвет. Такое бордово-вишневое. У него тоже 14,5% алкоголя. На запах просто удивительно. Пахнет вишней, сливой, специями, мускатным орехом, корицей, табаком, табачные ноты. Очень хорошие. Вино не очень тонинное, очень легко пьется. У него средняя кислотность. У него есть потенциал к выдержке, то есть его можно еще запросто подержать. Я думаю, что еще лет 10, и оно будет только лучше. Очень красивое. Так что, если вы захотите попробовать мальтийское вино, очень рекомендую. Очень необычное. Вино, которое представлено здесь, это Филипп Вилье. Это был 44-й магистр и первый магистр, кстати, на Мальте, потому что они бежали из Родоса сюда. Это 70% сира и 30% каберне фран. Это красное вино. Лозы были посажены в период, когда винодельня только начинала свое существование. Это в 2003 году. Очень, очень ароматное вино, прям безумно. Прекрасно пахнет, вишней, травами, причем с перцем таким вот, красным перцем, черным, такие перечные ноты, лакричные ноты тоже есть. Очень вкусно. Шоколад, выдержанное в бочке, но это вино тоже 6 месяцев выдерживается квеври и 6 месяцев в бочке. Очень красивого цвета, можно увидеть бордовый с красным. Очень легкое, имеет высокую кислотность, но очень хороший баланс, очень яркое послевкусие. На вкус красные ягоды, слива и прям травянистые такие ноты. Очень хорошее вино, очень хорошо пьется. И в принципе, как все вина Табетте, очень хорошо, я думаю, для потенциала, для хранения. То есть если вы купите это вино и оставите у себя в погребе или в месте для хранилища вина, то через 5 лет, я думаю, что вы удивитесь, насколько оно будет прекрасным. Друзья, пейте вино с удовольствием, закусывайте и будьте здоровы!